Приехал R1200R, которым я делал вал, шлицы, демпфер в начале сезона. Вот с такой проблемой. Вот такой звук. Клапана в норме. Сцепление выжимаем, отпускаем. Ничего не меняется. Будем разбираться. Грешу на натяжитель цепи ГРМ. Так, вскрыли вот ГРМ. Натяжитель, вот он башмак. То есть он не работает, этот поршень сам. И скорее всего вот цепь свободно болтается. Но так не должно быть. Поэтому надо дальше вскрывать. Так, метки. Метки, вот они. Датчик холла вот сюда на гайку смотрит. Ну, больше пока тут снимать нечего. А, вот это, на всякий случай, это дырка. На какую гайку датчик? А вот сюда на гайку, вот она, на эту болтик. На болт, на гайку. Так, ну, вот он поршень, вот с таким задиром. Соответственно, он вклинил. Проблема вся в том, что этот поршень ждать 25-30 дней. Корпус есть в наличии, без проблем, там недорого его привезут. В корпусе тоже есть выработка. Дай, Паш, посмотри, покажу. Там внутри выработка, там тоже задир есть. Поэтому закажу я новый этот корпус, а поршень попробуем шлифануть. Ну, не знаю, либо заказывать, ждать. Как-то так. Ну вот пришел натяжитель новый. Ну как новый, бэушный. Но в хорошем состоянии. Люфта у поршня вообще нету. Если у родного прям перекосы были, то этот плотненько ходит. С учетом того, что масляная пленочка еще. То есть перекоса вообще не должно быть. И, соответственно, не заедает ничего. Эти три болта 8 ньютон тянутся. Это тоже 8. Эта трубка 25 ньютон. Здесь метки соединяем. Вот она точка. И на шестеренке 2. Насухо обезжириваем посадочное место. Сажаем. Прижимаем шкивом. Сперва 40, потом 140 ньютонов. И потом отворачиваем, снимаем, одеваем крышку на герметик. Ну и заново садим шкив. Так, собрали крышку, посадили на герметик, протянули, посадили шкив, 140 ньютонов. Дальше ремень. Крутим гайку, ремень одевается. Как затянуть? С этой стороны, где фиксатор ВМТ, вон отверстие здесь, ставим, фиксируем, ну и тянем 140 ньютонов. Все, сейчас собираем пластиковую крышку, вешаем масляный радиатор, заливаем масло, ну и запускаем. Ну вот, завели. Тишина, никаких шумов, стуков. Все холодный пока, он обгорает, все.
масла.